Привет всем! В этом видео я расскажу, как собрать точечную сварку своими руками. И я сделаю на примере вот такого двухимпульсного контроллера для точечной сварки. Ссылочки на все компоненты я оставлю в описании, то есть заинтересует, вы можете заказать все, что вам нужно по ссылочкам. Также нам понадобится трансформатор. Я про него рассказывал уже в прошлом видео. Обычный советский какой-то большой трансформатор я взял, так как с микроволновки трансформатора у меня не было, который обычно люди используют. Ну, я думаю, это тоже сгодится. Вторичную обмотку я сделал с провода 35 квадратов. Там где-то 2 метра я купил. Вот мне хватило сделать 3 витка. И я также сделал вот такие клеммники из медной трубки. И ручку я купил на Алиэкспресс. Вот такая, в принципе, сгодится. Она идет с концевиком. То есть при нажатии, когда я электродами нажимаю, срабатывает концевик и дает сигнал точечной сварки вот контроллеру через вот эти вот провода. Вот. Два провода замыкаются между собой при нажатии. Так, концевичок уже есть. Если вы хотите использовать, например, без концевика, просто там можно самодельные сделать электроды, то можно использовать вот такую педаль ножную. То отсюда вы подключаете сюда провода, подключаем к контроллеру и при нажатии будет срабатывать. То есть ногой наступаете, нажимаете и будет срабатывать сигнал на контроллер. И сейчас я покажу, как это все подключить и продемонстрирую, как она будет работать. Вот у нас контроллер состоит из двух плат. Это у нас силовая. Здесь семистор на 100 ампер. Бывают также такие же на 40, ну лучше взять с запасом на 100. Но 40 тоже работает. Я когда-то пробовал на вот этом трансформаторе, то есть работает и 40 амперный. И дисплей, он идет с регулировкой сразу. Здесь вот такая крутилка вращается, и с помощью нее мы выставляем параметры. И нажимается, то есть параметры переключаются нажатием, и вращением мы уже значение меняем. Вот оно, соединяются две платы вот таким шлейфом. Вот так подключается. И дальше что нам еще понадобится? Нам понадобится трансформатор еще один. Это силовой идет. Это у нас маленький на 9-12 вольт, от 9 до 12 можно использовать. Он нам нужен для питания самого модуля. Питается переменным током, поэтому нужен именно трансформатор, не импульсный блок питания, как сейчас в зарядках для мобилок идут, а вот такой вот с катушкой, потому что нужно именно на переменном токе, чтобы был. Он подключается к вот этому клеммичку. Здесь два контакта, вот эти, идут для подключения питания. То есть вот эти два провода, это выход 12 вольт. Вот один провод вставили. Во второе отверстие вставляем второй провод. А вторые два контакта предназначены для подключения либо вот этого концевичка, который при нажатии будет срабатывать, либо педальки ножной. Вот эти два контакта, то есть я сюда выводы провода с концевиков сюда подключаю вот во вторые два контакта. Теперь к контроллеру мы будем подключать силовой трансформатор. Вот у нас семистор 100 ампер, через него будет идти питание, чтобы можно было управлять временем и мощностью. Вот у нас первичная обмотка трансформатора. Один провод мы просто подаем на него питание с розетки. Вот клеммничек. На один провод мы просто нажимаем. Питание будет идти напрямую на трансформатор. А через второй провод у нас будет идти через семистор. Подключаем его. Вот здесь есть контакт. L-out это выход. L-in вход. Сюда будет идти питание с розетки. А сюда выход. Вот здесь две большие площадки, провода можно будет потом припаять. То есть я для начала, для проверки прикручу вот так на клеммничек. Но если вы уже на постоянную собираете, то можно провода просто припаять к вот этим двум площадочкам. Вот я затяну клемму. Чтобы был разборной вариант, вдруг я захочу еще попробовать какой-то другой контроллер. Там еще бывают виды. Вот, потом можно будет разобрать и другой подключить. А сюда мы должны подать питание с розетки. Поэтому берем клемму. Также я затягиваю. Сюда провод идет питание напрямую с розетки. Ну, либо через выключатель. Я выключатель пока не ставил.
Будем просто штекер в розетку включать. Так, затянули. И подключаем вот сюда. Клеммичек зажимаем. И также мы запитываем вот этот трансформатор, который идет на питание контроллера. Также мы подключаем сюда же один провод 0, другой провод фаза. Там без разницы что куда. Напряжение переменное. Вот у нас все готово, все подключено. Уже можно пользоваться. Вот сейчас мы подадим питание. Вот, движется в сторону. Здесь я потом коробочку добавлю. Установлю дисплейчик и все внутри спрячу, будет красивенько, аккуратненько. И теперь подадим питание, посмотрим, как это все будет работать. При подаче питания вот у нас загорелся дисплейчик. И можно посмотреть, что тут у нас за параметры. Вот в режиме ожидания находится. Вот зашли в меню настроек. Чтобы зайти сюда, нужно будет удерживать нажатой вот эту кнопочку. Замигало время первого импульса. Заходим и мы можем выставить 90 максимум от 0 и до 90. Вот мы отдельно выставляем первое значение и второе значение. После нажатия регулируем второе значение. По умолчанию было 10, я его и оставлю, потому что я еще не пробовал, не знаю, как оно будет. По мощности. Вышли обратно, вращение мы переключаем режимы. То есть вот здесь мы можем, C это мощность первого импульса, 65 по умолчанию стоит. Вот также можем зайти отрегулировать, увеличить, уменьшить, но я пока настройки все оставляю по умолчанию. Также мы выходим и переходим T2, это время второго импульса. Также самое можем выставить значение, потом мощность второго импульса. Вот C2 80 стоит по умолчанию. И интервал это между импульсами. Тоже 10 стоит. Можно отрегулировать, выставить нужное значение. Ext 2.0 это у нас настройки от первого варианта. Мы можем выбрать единичка, двойка, тройка, то есть сохранить 4 разных варианта, 5 разных вариантов. То есть для разных тип лент, либо разных аккумуляторов мы можем, например, вот это у нас 0 параметры, потом Ext1 уже можем выбрать другие параметры, чтобы каждый раз не настраивать, перенастраивать под, например, под толщину ленты, мы можем под другим значением сохранить и потом просто перелистывать разные программы. Здесь 5 программ можно запомнить и пользоваться для быстрой настройки. И Exit мигает, нажимаем и мы выходим опять в режим ожидания. Так, возьмем, подложим металлическую подложку, потому что вот даже через нее прожигает подставочку, вот, чтобы ее сильно не портить. Возьмем никелевую ленту, так как я на аккумуляторах пока не пробовал, пробую сваривать ленту между собой. Вот у меня есть вот это 0,2 миллиметра никелированная, то есть это металл, просто сверху покрыт никелем. И вот это потоньше еще у меня есть. Теперь попробуем сварить вот эти никелевые пластинки. Это самые толстые, 0,2 мм. Я вот уже попробовал и сильно мощно выставлено параметры, поэтому оно приварило вместе с подложкой, даже нельзя оторвать. Вот приварено намертво. Поэтому сейчас я возьму в настройках, чуть уменьшу для начала время импульса. Зайдем, уменьшим. Вот сюда заходим 0 и поставим, например, сколько? 0,7. Это время первого импульса. И второго тоже поставим 0,7. Либо надо будет мощность уменьшить. В общем, еще не знаю. Это опытным путем все настраивается, пробуется. И потом выбираются уже оптимальные какие-то параметры. Так, выставили. Сохраняем эти настройки, выходим и попробуем сваривать. Вот ложу одну пластинку на другую и нажимаем.
тоже сильно варит. Нужно будет еще уменьшать. Ну вот, сварила намертво, не разорвешь. Нужно будет еще уменьшить. Так, зайдем в настройки. Мощность первого поставим 45. А второго поставим 60. Выходим. Так, попробуем. Все равно прилипает. Ну, сварит хорошо, но прилипает. Нужно будет еще что-то уменьшать. Сильно мощная получилась сварка. Ну, это и хорошо. То есть мы потом выставим уже на параметры пониже, потренируемся, и уже будет время, поремонтирую, поменяю аккумуляторы на шуруповертах. Болгарка электрическая у меня есть. В общем, на аккумуляторах тоже хочу ее перебрать. В общем, ссылочки на все компоненты я оставляю в описании. Всем спасибо за просмотр. Всем пока.